Христос воскрес. Ну, взаимно. Ну, воскрес. О, да, извините. Да, да, да. ничего. <свеч> о чем общаетесь? Спилкуетесь. У вас, судя по акценту, вы где-то западная центральная центральной Украины. Ивано-Франківск. Я так и думал. Униат? <свеч> Греко-католик. Какой раз? Ну, большая. А что а такое униат? Ну, зрадник. Дивіться. Примушена або зара... не, не, ну, не треба, не треба, не треба. Я набагато краще за вас, мабуть, ну, не, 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 гірше за вас знаю історію уніатства. Ні-ні, що, що означає слово уніат? Трагічне, 1596 року і понеслась. Ні-ні-ні, саме, Ми, слово, та... саме слово унія, унія, що означає? Зачем ви зараз починаєте... Ні, ну ви ж сказали, що я зрадник. ви, ви, ви нащадок зрадників. Добре, a що, a так, a що a таке унія? A... Кого, кого мої предки зрадили, греко-католиці? Православ'я, святого князя Владимира. А звідки по вра... ну, враги, враги. Дивіться, дивіться, православ'я, православний Е, Коли хрестили Київську Русь 988 Правильно? Точно. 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 Вірно. Було, було тоді православ'я? До греческого обряда. А, не, я понял, не не было. Не было. Ну, оно все было православие. Все было православие. А, а что не все было катол... католи-католицизм? А откуда ну, потому, прошла что, вера христианская? Была... Вера христианская пришла. Из Добре, Византия, Византия на звитке пришла. Из Иерусалима. Не, не. Из Малайзии, совсем быть точно. Угу. Не, я спрашиваю. Я не шутю. Да, да ні, ну як то вот там в місті, як називається. А яких було п'ять городів, які брали, мали першенство право, щоб ну, Рим, Константинополь, Александрія? знаете, вот эти все, вот это все очень интересные подробности, которые можно долго и интересно разбирать. Я да, вчера правильно. Вот я вас это, я то, вас перебил, я 네, извиняюсь. Не, не, мне... я вас перебью. Прошу прощения. Вы вы уходите а. от ответа на вопрос. В 1596 году, да. дорогие товарищи не смогли удержаться в этой ситуации. Их можно понять. Вопрос, для чего вы сделали... А в 1988 году, 1989, если быть точным, на Арбате два попика. Возможно, попика вот маленьких таких, имеется не, не уничижительные, я говорю, а они очень маленького роста были. Они требовали, говорили, люди добрые, русские, там был съезд народ депутатов, надо восстановить церковь греко-католическую, загнобленную Сталиным. Восстановите, мы, не, мы просто, вот, ну, это нечестно было. Восстановили, и что случилось? А Сталинская, то церковь, церковь Сталин, правильно? Вы меня слышите, я повторяю, ваши попы приезжали а, до Москвы, с со, со, со словами нечестно поступил с нами Сталин, закрыв в сорок восьмом году. А верахуете а да. а правильно, он сделал? Уничтожил священников, вырезал, ну, вывез священников. Ну, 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 ну. Там, это это не тут, то, это ну, другое, да? Ну, ну, это другое. Нет. Ну, я сейчас начну. Вы ни, ни одного документа не представите, что все, их уничтожали, потому что они священники. Ага. Их уничтожали за коллаборацию с поганой фашистской сволочью. Привет Шептицкому, вашему национальному герою. Угу. Вот. Так что, предаты, ну, кому предаты доб... зрадники есть зрадники. Неинтересно, все начинает неинтересно быть. Я не получается у вас разговор. Хорошо, дивиться. Тогда же, когда ты даешь мудрые и наводящие питание, то Туди... Тоді...